ओम ज्ञानतमरंदस्या ज्ञानजनस्वाकाय चक्षुरुन्मीलितं तस्मै श्रीगुरुवे नमः नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णपुष्पाय भूतले श्रीमाते भक्तिविनाथे स्वामिने नमस्ते सरस्वती देवि गौरवानुपूज्यपदे Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Madhavi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama So this ceremony is the beginning of the commitment to the practice of Krishna consciousness, particularly in relation to the chanting of the Maha Mantra. Эта церемония знаменует начало установления соглашения о воспевании, о начале преданного служения и воспевании особенности святого имени. The Vedas tell us that in the Kali Yuga the process for self-realization is through the chanting of the holy name. В Ведах говорится, что рекомендуемый в Кали Югу процесс самосознания – это воспевание святых имен. So today we are giving initiation. Initiation is where the devotee makes a vow to faithfully practice the four principles of Krishna consciousness and the daily chanting of 16 rounds of the Maha Mantra. Сегодня мы даем инициацию, в ходе которой ученики принесут обеты о соблюдении четырех регулирующих принципов и ежедневном воспевании 16 кругов Хари Кришна Мантры с глубокой верой. The fire here, we're going to light the fire, Guru Prabhu will light the fire, this represents Lord Vishnu. Огонь, который скоро зажжет Уру Крама Прабху, представляет Господа Вишну. And we offer the grains into the fire, that is for the satisfaction of Lord Vishnu. Мы будем кидать зерно в огонь, и оно предназначено для удовлетворения Господа Вишну. They have come to witness. И также сюда пришли к светлости Нитайши Чисута, чтобы стать свидетелями всего происходящего. She can sit with you, you know. Можно ребенка прям взять, да. Today, that the devotees who are taking initiation, they will make the promise to follow the four principles, specifically no meat, fish and eggs, no intoxication, no gambling, no illicit sex. Сегодня ученики, которые получат посвящение, прежде всего пообещают следовать четырем регулирующим принципам, а именно не употреблять в пищу мясо, рыбу и яйца, не употреблять одурманивающие вещества, не играть в азартные игры и не заниматься незаконным сексом. And they will promise also to chant 16 rounds of the Maha Mantra. И также они принесут обещание каждый день воспевать по 16 кругов Хари Кришна Мантры. And we will give the beads also, and we will give also the spiritual name. Мы также дадим им четкие и духовные имена. So, like some devotees have already, Ладини Матиджи, she already has her name, she didn't have the Yagya, so she's sitting in the Yagya today. И также здесь присутствует Хладини Матаджи, которая уже получила посвящение и духовное имя, но не проходила ягью, поэтому сегодня она примет участие в яге. И также в яге примет участие Туласи Севика Матаджи, которая получила второе посвящение, но также не прошла ягью после этого. So there are two initiations. The first initiation is giving the beads and the name. And the vow to chant the
the Mahamantra. Существует два посвящения. На первом посвящении мы даем четкие духовное имя, и ученик приносит обеты соблюдать регулирующие принципы и воспевать святое имя. And the second initiation, when those devotees who are more committed, they will be given the Gayatri Mantra. А второе посвящение получают ученики, которые уже достигли определенной твердости, и они получают Гайатри Мантру. So the first initiation is the most important because it's the first initiation which takes you back to Godhead. Самым важным из них является первое посвящение, потому что именно благодаря первому посвящению вы можете вернуться к Богу. And chanting the holy name, there are 10 offenses to be called, which are recited every morning here in the temple after Mangala Arati. Существует 10 оскорблений святого имени, которые мы повторяем каждое утро после Мангала Арати. Those of you who attend the morning the Mangala Arati, you will know after the Mangala Arati and after the Tosi Puja, then the devotees sit together and they recite Lord Chaitanya's Shikshastikam prayers, and then they also recite the 10 offenses. Те из вас, кто посещает Мангала Арати, знают, что после самого Арати и после Туласи Пуджи мы садимся в круг и сначала повторяем Шикшаштаку Господа Чайтанья Махапрабху, и затем мы также повторяем 10 оскорблений святого имени. We also add the most the seed of all offenses comes from inattentive chanting. So it's important that when the devotees chant, chant with full concentration. И после этого мы также добавляем, что корнем всех оскорблений является невнимательное воспевание. Поэтому мы всеми силами избегаем невнимательности и стараемся воспевать в полной концентрации. It's not very difficult process. It's made very simple for us in the Kali Yuga. In this age, we need a very simple process. Это несложный процесс. Его максимально упростили для нас в Кали-йогу, и поэтому для нас этот процесс очень несложный. We're not very greatly scholarly, or we're not very renowned. So we need a process which can be very quickly effective. Мы не можем похвастать каким-то большой ученостью или большой отреченностью, и поэтому нам нужен процесс, который будет для нас быстрым и эффективным. We don't live a long life in the Kali Yuga. Other ages people live much longer. Также в Кали-йогу наша жизнь совсем недолгая. В предыдущей эпохе люди жили намного дольше. So we have to make the best of this short life which we have. In this Kali Yuga, the best is this chanting of the holy name, chanting of the Mahamantra. Поэтому мы должны выжать максимум из нашей короткой жизни, которая отведена на Кали Йогу, и этими максимальными усилиями как раз будет воспевание святого имени. There are other mantras, but we chant the Mahamantra. This is a mantra which was taught by Sri Chaitanya Mahaprabhu. We're following Sri Chaitanya Mahaprabhu, who is considered the avatar of Lord Krishna in this Kali Yuga. Существует много мантр, но Господь Чайтанья дал нам для воспевания именно Хари Кришна мантру, а мы следуем по стопам Господа Чайтанья, который является воплощением Господа Кришны в Кали-йогу. And we're devoted to Lord Krishna. We worship Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead. There are many other devatas, or you could say gods, but there's one Supreme God over all of them, and that is Lord Shri Krishna. И мы поклоняемся именно Кришне, как Верховной Личности Бога, поскольку существует очень много полубогов, божественных личностей, но над ними всеми стоит Господь Кришна, как Верховный Господь, и мы поклоняемся именно Ему. And this is supported in all the scriptures as well, that Lord Krishna is the Supreme. И это подтверждает все священные писания, что Кришна является Верховной Личностью Бога. So we chant the name of Krishna, we worship Krishna, and we also read the books about Krishna. Мы воспеваем Святое Имя Кришны, мы поклоняемся Кришне, и также мы читаем книги, прославляющие Кришну. We have many books to read, not just one book, there are many books.
Bhagavad Gita and then Srimad Bhagavatam has many volumes and Chaitanya Charitamrita many volumes. У нас очень много книг, у нас не одна книга. У нас есть Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам в полном собрании томов. Также Чайтанья Чаритамрита, который тоже содержит множество томов. So the devotees are encouraged to read these books regularly. And we have programs also here in the center every day, morning and evening. There's philosophy classes, there's discussions for everyone to hear and take part. И преданным рекомендуется ежедневно изучать эти книги, и также в наших центрах, в наших храмах ежедневно по утрам и по вечерам проводятся программы, в ходе которых у нас идут лекции и обсуждения по этим писаниям. And everyone is invited, of course, to take part in the chanting of the Hare Krishna mantra. И также мы приглашаем всех принять участие в воспевании Hare Krishna mantra. Mantra is chanted both on beats and also in what we call kirtan, where we use musical instruments and we loudly sing the holy name. Hare Krishna mantra мы можем воспевать как индивидуально на четках, так и совместно при помощи музыкальных инструментов на определенной мелодии. И вот такое совместное воспевание называется киртан. And this process was propagated by Lord Chaitanya Mahaprabhu. He's here in the deity form. Этот процесс распространял Господь Чайтанья Махапрабху, который также присутствует здесь в форме божества. And Lord Chaitanya also chanted on beads, just as we have beads, we have a little bag with beads in it. Lord Chaitanya also had a bag with beads, and he was also daily chanting. И Господь Чайтанья также ежедневно воспевал святое имя на четках. У него были точно такие же четки и мешочек, как у нас, и таким образом он ежедневно воспевал. So this is not a new process. This is a very ancient process. Это не какой-то новый процесс. Этот процесс очень древний. Or we could say it's a practice. It's a practice. People like to practice things. You know, we practice driving cars. We practice using the computer, so we practice also becoming Krishna conscious. Точнее сказать, для нас это практика. Мы знаем, что люди, когда учатся водить или работать за компьютером, они практикуются, и таким образом вот эта практика также помогает нам развить сознание Кришны, та духовная практика, которой мы занимаемся. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna was explaining to Arjuna about meditation, how to do yoga by meditation. And Arjuna said he thought it's going to be very difficult for him. He thought, I can't control the mind. В Бхагавад-гите Кришна говорил Арджуне, что можно практиковать йогу при помощи медитации. И Арджуна ответил, что этот процесс слишком сложен для него, что сложно сосредоточиться на медитации. But Lord Krishna told Arjuna, he said, well, I know it may be difficult, but he said it's possible by practice. Abhyasena yukantiya vairagyena chitriyate. Abhyas means practice. So this is the idea that we have to practice becoming conscious, controlling our mind, fixing it on Krishna. И Кришна согласился, что это действительно может быть сложно, но этого возможно достичь при помощи практики. Слово «абхьяса» здесь указывает на практику, и таким образом практика помогает нам быть в сознании Кришны и сосредоточить свой ум на Кришне. The practice requires that we daily chant the Hare Krishna mantra and follow these regulative principles, which are also brought, they're described in the Vedic literature. И эта практика требует того, чтобы мы ежедневно воспевали Хари Кришна мантру и соблюдали четыре регулирующих принципа, которые также не новые и упомянуты в ведических писаниях. The Vedic literature tell us, you want to be peaceful, you want to control your mind, you should be a vegetarian. You cannot eat meat, fish or eggs, and even things like onions and garlic are not encouraged because they will be very difficult to control the mind. И мне так говорит
говорится, что если вы хотите умиротворения, если вы хотите контролировать свой ум, то вы должны быть вегетарианцем, поскольку такие вещи, как мясо, рыба, яйца и даже лук и чеснок не следует употреблять, поскольку они не позволяют контролировать ум, они приводят ум к беспокойству. And similarly with intoxication and gambling and illicit sex, these things will just add to the disturbance of the mind and you'll never be peaceful, you'll never be able to fix them. И то же самое касается и остальных греховных действий, это употребление дурманивающих веществ, азартные игры и незаконный секс. Все это приводит в ум очень сильное возбуждение, и вы не сможете сосредоточиться, вы не сможете его контролировать, и вы не сможете достичь умиротворения. So these principles, which we encourage in Krishna, they're not only for devotees, they're for all cultured, civilized people. They should follow these principles. Поэтому мы можем сказать, что эти принципы не только для преданных, они вообще для всех культурных и цивилизованных людей, которые хотят жить в мире. And the whole world, the whole face of the world could be changed if people would follow these kind of principles. Облик всей планеты мог бы поменяться, если бы все люди начали следовать этим принципам. Just imagine if people would stop gambling and taking alcohol and killing animals, how the world would be changed. It would be so much better for them. Только представьте, насколько изменился бы мир, если бы люди перестали употреблять алкоголь, играть в азартные игры и убивать животных. Насколько этот мир стал бы прекрасным местом. So the Krishna consciousness movement is making a contribution to try to improve the state of the world today. Поэтому общество сознания Кришны пытается внести свой вклад в улучшение этого мира. All right, so we're going to give, we have a couple of ladies to get initiated, to give each and other ladies to assist in the yoga. Итак, две матаджи сейчас получат посвящение, четкие и имена, и еще две матаджи просто участвуют в йоге. So first of all, we have Natalie Madhiji. А первая будет Наталья. Natalie Madhiji. Maybe we will introduce her and tell us about herself. Возможно, Ачюта Прабху представит ее нам и расскажет о ее служении. Кришна, дорогие преданные, у нас два кандидата на посвящение. Я сейчас сначала пару слов скажу, как нужно будет действовать. Вы будете приходить, кланяться Вежеславу. И потом делайте духовную форму учителю. Прочитывая пранам-мантру духовному учителю Шри Прабхупаде. И потом уже будете давать свои обеты, торжественные обещания в присутствии всех. Итак, первая матаджи, которая готова к первому посвящению, это матаджи Наталья Цветаева. Вы все знаете, она уже более 10 лет практикует сознание Кришны. Активно участвует в жизни общины, множество разных видов служения она выполняет, является профессиональным инженером при конструировании одежды, и поэтому она конструирует одежду для наших божеств, шьет божества, шьет одежду божествам, разные, в общем, все, что необходимо, там, чадры, спальные принадлежности, божеств. Благодаря этому божества у нас всегда очень красиво выглядят. Кроме того, она регулярно служит Мурти Шри Прабхупаде, также участвует в программе «Пища жизни», помогая поварам на кухне Искона, на кухне божеств. Вот. И также много другого служения она выполняет, участвует в праздниках. Что там говорить, вы все ее знаете.
я буду коротко, чтобы не растягивать наши церемонии. А вы хотите сначала предлагать поклонение в вашей часоке? Я обещаю вам, что я не буду употреблять мясо, яйца и рыбу, а также не буду участвовать в азартных играх и принимать отравляющие вещества, не заниматься незаконным сексом и получать от него удовольствие. Также обещаю читать не менее 16 кругов и постараюсь этого делать очень-очень внимательно. Natalie is very devoted to Ramayana. She loves to hear about the pastimes of Lord Rama. So I'll give her the name Sitaram Devi Dasi. Наталья очень любит слушать из Рамаяны, поэтому ее имя будет Sitaram Devi Dasi. Хари Кришна, и также у нас Кондратьева Анастасия Матаджа вот, принимает первое посвящение. Вы тоже ее уже много лет знаете. Она сегодня уже 10 лет практикует сознание Кришны. Много испытаний было в ее жизни, но так или иначе она всегда остается преданной Кришне, проповедует по мере возможностей сознание Кришны. В соцсетях и участвует в Махаме. Также она искусно готовит различные блюда, вот, помогает в встрече почетных гостей, служит старшим преданным, готовит удивительные и здоровые блюда. В общем, она довольно активна в преданном служении. Надеюсь, что эта активность только будет увеличиваться с годами, энтузиазм будет возрастать. Вот сегодня также ее дочь присутствует на церемонии. Вот. В общем, давайте пожелаем ей тоже сознания Кришны. Дорогой Гуру Махарадж, я желаю вам дать обет, что на протяжении всей своей жизни, до конца своих дней, я буду соблюдать первый принцип – это отказ от любой мясной пищи, рыбы, яйца, мяса. Второй принцип – отказ от любых видов интоксикации, алкоголь, сигареты, любые одурманивающие вещества. Третий принцип – отказ от незаконных половых отношений. И четвертый принцип – это любые азартные игры, денежные махинации. И также даю обещание вам ежедневно на четках повторять маха-мантру Хари Кришна минимум 16 раз. И буду стараться делать это внимательно. Very good. Yes. Alright, so we give you the name Akuti Devi Dasi. Akuti is one of the daughters, there were three daughters of Swayambhuva Manu. Manu had three daughters, there was Devahuti, Prachuti and Akuti. У Swayambhuva Manu было три дочери, Devahuti, Prachuti и Akuti. Swayambhuva Manu is the father of mankind, right? One of the sons of Brahma. Свайамбхува Ману – один из сыновей Брахмы и прародитель человечества.
So he had three daughters and two sons, very special people. So we give Матиджи the name Акути Деви Даси. У него было три дочери и два сына, и очень были, все были очень необычными личностями, поэтому мы даем вам имя Акути, одной из дочерей. The spiritual names help us to become more identified with the soul. Духовное имя помогает нам больше отождествить себя с душой. You know, mother and father, they give a name for the body. We are giving a name for the soul. Мать и отец дают нам имя для нашего тела, но на посвящение нам дают имя для нашей души. Акути Деви Даси Ки Чай. So, Ладини Матиджи is also taking part in the Yagya. Чоти Сева Ки Матиджи. Матиджи. Яги сейчас также примут участие в Владине Матаджи и Тулоси Сейфа. Сейчас делаем очиманцы вместе. Открытие ложечку.